В этом видеоролике расскажу, как отремонтировать сенсор на микроволновке Daiwa. Перестали работать часть сенсора, марка, ну не марка, а цифры и буквы, модель Core 6L0BS 8 года. В микроволновке можно было заказать сенсор отдельно, но есть выход намного проще. Цена вопроса будет всего 150 рублей. Вот что из себя представляет сенсор. Это его часть, то есть две платы, между собой они зазор, и соответственно замыкаются контактики. Было принято решение, вот проверяю сейчас, все, не работало, старт, стоп работает, ну короче, стоп, старт, все работает, 10 минут, минута, короче, каждая кнопочка начала у нас работать. Проверяем: авто, мощность, разморозка и так далее. То есть вот накручиваем, все работает. Теперь я расскажу более подробно, как это ремонтируется, и заменить сенсор, который можно заказать, 1002 он будет стоить, но можно заменить на микропереключатели. Итак, сначала обестачиваем цепь, соответственно, охрану труда соблюдаем. Из розетки высунули, снимаем крышку. Крышку сняли. Дальше сам сенсор наш, ну, вот эта панелька. Сняли. Здесь у нас будет болтик один. Откручиваем. Нажимаем, открываем. Так, ну эта кружка для проверки стоит. Дальше запоминаем, скидываем разъемы. Скидываем разъемы. Не забываем, как они. Так, и добрались мы до самой панели управления. Дальше откручиваем 3 болта и добираемся до сенсора. Так, далее мы сняли. Добраться до сенсора очень легко и просто. Берем фен, ну, соответственно, лучше взять такой не женский, а именно полупрофессиональный, чтобы можно было нагреть вот эту наклейку. Ну, соответственно, она у меня уже, микроволновка идет для гаража, она чуть уже приотклеена. Снимаем мы вот эту наклейку, отдираем, и что мы видим на ней? Вот на ней и приклеен этот сенсор. Сенсор я уже разрезал пополам, чтобы не мешался, и также имелся от него шлейф. Вот так шлейф. Все это дело засовывалось вот сюда. Ну и соответственно, когда мы переворачиваем, этот шлейф вставлялся вот в этот разъем. Соответственно, шлейф нарушен, кнопки сенсорные тоже. Дальше открутил я, ну, один я оставил уже, откручиваю крайний болтик и переворачиваем. Заменил я сенсор на микропереключатели. Микрики вот такие имеются. Ну, есть двухконтактные, это у меня 4. Соответственно, либо 2 постоянно сомкнуты, либо разомкнуты. Нам нужны выбрать 2, где при нажатии кнопки, то есть смыкаются. Ну и дальше пришлось немножко по дорожкам по этим повозиться. 8 у нас имеется дорожек, соответственно, и на плате тоже я припаял 8 проводов. Но тут они пронумерованы: снизу 1 начинается, вверх 8. Немножко я все это дело переделал. У меня началось, вот такую схему нарисовал. У меня началось, вот я ее специально задержу, если скрин сделать, с 1, 2, 3, 4 и до 8.
Дальше водил я, соответственно, раскрываем вот так дорожку. Ну и смотрим. Это у нас, допустим, вот это вот стоп, да? И все, поехали. Стоп у нас запитывается. То есть таким способом ведем и выходим, ну, сверху на раз, два, три, четыре. Ну, короче, высчитываем и рисую я. Ну, изначально здесь я типа провода. А так получается, на кнопку стоп нужен 3-й, 5-й. На старт 3-й, 6-й. Вот эти вот контактики. То есть все легко и просто. Просто не нужно посидеть. Любая аналогичная микроволновка также будет работать. И все. У некоторых имеется одинаковые выводы. То есть 2, 2, 2. То есть ведем со второго и накидываем со второго на второй. Соответственно, 2, 6 мы смыкаем. Также от шестого. Ну тут даже видно. Вот аналогично, да? Вот к этому один и тот же провод. К этому один и тот же провод. Вот к этому. И уходит это все на, допустим, 6-й контакт, то есть сюда. Дальше под микрик, под эти микрики я просверлил отверстие. Прикладываю сенсор, который я отрезал половину от него. Главное не попутать. То есть вот таким способом приложил, наметил шилом, просверлил отверстие под микрики. Все это пистолетом припаял, ну, приклеил, скажем так. И все это потихоньку спаивал. Главное не попутаться. Начинал с первого сверху и пошел, как по схеме. Первый у нас первый сюда и первый сюда. Все, припаял. Второй. И так соединял. Второй у нас, второй здесь, второй тут. Ну и аналогичным способом все пропаиваем. Потом прозваниваем. Дело это все собираем. Опять же в обратной последовательности. Но эта часть уже нам не нужна. Это как шаблон. Вот даже дырочки видны, как я прокалывал, помечал, где сверлить. И все, счастье. Микрики, не знаю, там по 5 рублей, по 10. Провода купил тоненькие. Купил, но не воспользовался. Нашел такие плетеные, расплетал. И также все собираем назад. Проверяем. И микроволновка работает. Еще раз, для этой модели, именно для этой модели, вот сейчас положу. Для этой модели вот такая распиновка будет. Хотя изначально на плате у нас начинается единичка здесь. Ну ничего страшного. Я начал сверху первый и пошел. Первый, второй, третий, четвертый до 8. Также здесь. Да, есть у нас на шлейфе там перехлест. То есть когда вы будете шлейф изучать, вот даже видно здесь. То есть идет с 5 и расходится по прямой и наверх. То есть главное не упустить этот момент. И все, и проверяем. И все у нас работает. Дальше приклеиваем мы назад нашу пластмассу. Опять же феном разогреваем. Здесь клей остался, главное. Ну, у меня уже чуть подзапылилось. И все. Вот это все приклеивается. И над каждой кнопочкой у нас будет микрик. Микрики держатся, щелкают, и все работает. Так что не нужно выкидывать, заказывать по 2000, тратить на сенсор на новый. Ну, либо потратить 7000 на новую микроволновку. Это для тех людей видеоролик, которые любят сами что-то починить. И очень интересно с электричеством позаниматься, с электроникой и так далее. Так, по поводу сборки. Чуть-чуть пару секретов, не секретов, не знаю. Дверь закрыта, допустим. Чтобы ее приоткрыть, мы тут наверх натягиваем. У нас дверь открывается. Так, дальше. Дальше есть тут
зубцы такие у нас не заходят, то есть заводим туда, где у нас именно нужно вот эту вот штуку, которая открывает кнопка дверь. Сначала ее заводим, завели, а дальше вставляем наши зубчики. Вставили зубчики и все, прижали. Дверь можно закрыть, она будет придерживать. Панель вот эту, ну, наклейку я сейчас приклею попозже, с феном разогрею. Соответственно, дверь закрыли, прижали. Все, кнопочки наши все щелкают. Сильное усилие. Даже это на кнопочки подобрать, чтобы миллиметр торчали, не сильно, потому что можно продавить. Но может быть у кого-то идея другая будет, как их крепить. Ну, соответственно, опять болт назад. Одеваем разъемы. Все разъемы одеваем. Проверяем, приклеиваем, собираем крышку и пользуемся. В принципе, все. Так, ну что, проверяем. Розетку включил. Пришлось мне все-таки минуткой клеем приклеить. Вот там в Пятерке, в Магните, без разницы, где не продается. Потому что клей у меня уже запылился. Микроволновка для гаража. Так, открываем. Кофе чуть осталось, пока тут снимал. Закрываем. Старт. Старт у нас не работал. 30 секунд. Опасно, соблюдаем. Соблюдаем, потому что может херахнуть так, что им некому будет кофе топить. Освещение все есть, все работает. Отчет. Сейчас 9, 8. Ну, остановлю, потому что мало кофе. Еще раз на стол. Открываю. И видим, да, что парит. Кофеек парит. Все нормально. Пробуем. И все. Ух ты, хорошо разогревает. Ну все, теперь эта микроволновка на мусорку не поедет, а будет работать и служить еще в гараже. Но уже, правда, с микриками. Соответственно, часы выставим, все дела. Все.